без шапки, с лыковой котомкой, стирая пот свой, как елей, бреду дубравную сторонкой под тихий шелест тополей. Иду застегнутой веревкой, сажусь подкопной на лужок, на мне дырявая поддевка, а поводырь мой подожжок. Пою я стих о светлом рае, довольный мыслью, что живу, и крохи сочные бросаю лесным камашкам на траву. По лопуху промяты стежки, вдали озерный купорос, цепляюсь в клейкие сережки обвисших до земли берез. И по кустам межи соседней, под возглашение гулких сов, внимая словно за обедней, молебну птичьих голосов.